Так, всем привет, с вами Дав. Сегодня я покажу, как делать механический камин. Именно так. Начнем, наверное. Так, вот он сам. Так, сперва мы ставим так. Ой, блин, так вот. Теперь вот так. Тут на 4 блока вперед. Раз, два, три. Значит, на третьем мы ставим вот так. Потом ставим сюда адский камень. Сюда мы ставим раздатчик. Так, тут мы ставим редстоун. Смотря оттуда, откуда у вас будет рычаг, он у меня будет здесь. Идем редстоун к раздатчику. Вот так вот. Таким вот образом. Блин, мне нужен факелок. Именно так. Да блин, что за фигня? Факелок не берется. Ну вот, короче, ставим. Все. И заряжаем это шарами. И обязательно вот так вот декорируем. Вот так вот оно все у вас будет. Все, всем пока. С вами был Дав. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем удачи. Всем пока.